mm Ну как денежки? Слушай, я пока ты спала, такое вычитала Короче, легенда о маньяке Он живет вот-вот рядом дом Он убивал детей и убил одну девочку Маленькую, хорошенькую такую, в синей комплатице mm -hmm. Он ее убил и его арестовали и таким же способом убили я не знаю почему, но лишь дух девочки сейчас где-то здесь блуждает. Вот маньяка нету. То есть маньяк или в аду, или в раю. Ну вот странное, конечно, в аду. А помнишь, вы хотели быть журналистами? Ну да. И это будет первый наш репортаж. Ну что, пошли собираться?